Писатель и педагог Александр Герцен говорил, что театр – это высшая инстанция для решения жизненных вопросов. А вот историк Василий Ключевский считал, что театр скучен в том случае, когда на сцене видишь актеров, а не людей. Ведь только тот человек, который истинно переживает свою роль и проносит ее через свое сердце, способен сыграть на все 100%. А еще говорят, что если двое разговаривают, а третий слушает, то это уже театр. Сегодня в роли третьих лиц, то есть слушателей, будете вы, телезрители. А вот те самые двое, которые будут говорить, это наши сегодняшние герои. Драматическая актриса Саха-театра Анастасия Иванова и ее папа, заслуженный деятель искусств Республики Саха-Якутия, директор Нерюнгринского театра кукол Петр Скрябин, поведают нам свою историю жизни. Каждый из них расскажет про свою маму и, конечно, о том, как в их жизнь вошло искусство. Искусство каким образом вошло? Это, наверное, опять же, дома это все начинается. Понятно, что дома начинается. Ты сам не понимаешь, когда это началось. Но я вот анализируя сейчас, допустим, да, могу сказать, что у нас, в принципе, были такие дома такие вечера, когда мы должны, не то, что мы любили петь всей семьей. Мама первым голосом, тетя вторым голосом, и нас тоже там. У тебя будет первый, ты будешь вторым голосом. И вот так вот пели по вечерам. Сидели, пели. Мне это очень нравилось. Мне очень нравилось слушать пластинки эстрадных певцов. Я хотел стать певцом, артистом внутри, но об этом никому ничего не говорил. Но это потом мне рассказывали, что я еще, оказывается, был еще некоторым каким-то пародистом здесь. То есть пародировал всех соседей, все смеялись. Покажи еще, покажи еще. Прям очень точно это копировал, и все смеялись. Вот. Ну и как бы, на самом деле, вот кино, эстрада, вот туда тянуло, потому что я не знал, что такое театр. Но приезжал театр, это тоже, на самом деле, конечно, было волшебство. Когда в поселок приезжал театр, спектакль показывали, у нас почему-то клуб терял стены. То есть я же знаю наш клуб. Выходишь в сцену, вот стена, вот стена, вот стена. И они, когда начинают играть, стена куда-то пропадает. Я думаю, они там дверь открывают, выбегают оттуда, заходят. Издалека кричат, забегают, потом куда-то далеко убегают. Это же волшебство. Как? Я понимаю, что это рисованный задник. Я вижу, что это рисованный задник. Но он почему-то раздвигается так далеко. Потом, когда спектакль заканчивался, я выходил и так смотрел. Вот тут стена, это пакля. Я думаю, как? Конечно, это поражало. И вдруг приезжает Саха-театр, тоже на гастроли. Выходит Федот Федорович Потапов, говорит, вот, нынче в этом году будет набор в театральном училище имени Щепкина, набирает молодых ребят, это будет национальная студия, кто хочет, пожалуйста, подавайте заявки по такому-то телефону. И все, я решил для себя, и начал готовиться. Тихонечко, тайком. Причем как-то вот я же сообразил тогда, деревенский я сообразил, что репертуар должен быть разнообразный. То есть кусочек прозы, значит, там монолог старика, который потерял жену, значит, басня, это басня, понятно, там, да, она «Муха и таракан», это это иносказание. Песня, значит, современная какая-то автора, а стихи должны быть патриотические. И причем не просто там ура-ура, а почему-то взял стихи Иннокентия Артюкова из серии «Говорит Солоспилс». Вот, про концлагерь детский. То есть как-то вот так вот. Сообразил же, придумал вот такой себе репертуар разнообразный. В общем, тайком от всей семьи, от всех, никто не знал, ни одноклассника, никто, я стал, значит, писать в разные театральные институты письма. Как к вам поступить, что для этого нужно, как так. Начиная готовиться, я очень плохо говорил по-русски. Деревенский мальчик. Так, на уровне школьных знаний вроде как я даже на пятерку учился по русскому языку и литературе, но говорить и разговаривать свободно, это было для меня довольно напряжно. Вот. И, тем более акцент, я думал, а вдруг? И таким образом как-то я поступил. Сам не знаю, наверное, какая-то такая слишком большая самоуверенность во мне была, что для такого деревенского мальчика. Но я помню этих ребят, которые со мной вместе поступали. Такие голосища, так хорошо поют, у них еще таюк, а у меня же вообще этого нет.
по жизни нет. И они считают, думаю, этот поступает, вот этот голос поступает, этот фактуристый поступает. А я тут что делаю-то? Не страшно стало. Первый тур прошел, второй тур прошел. И вдруг какая-то уверенность появляется, что оказывается, значит, не просто все должны быть такие, ага, да, а еще нужны какие-то характерные, тоже сообразил. Вот, и уже как бы, уже буром пер и поступил. Вот так вот появился театр. Театр именно у меня начался, получается, с театрального училища. Вот. И как бы если у нас в курсе были ребята, которые успели там поработать в театре или росли в театре, да, буквально здесь, то у меня театр начался именно в Щепкинском театральном училище. Ходили там по театрам, малый театр, по всем театрам по студенческим билетам пускали, на все премьеры ходили. Очень сложно было попасть, конечно, на Таганку, как всегда, да, и в Ленком. Но мы попадали через окна, через туалетные какие-то там форточки, попадали и смотрели. А потом уже, когда заканчивал институт, мне однокурсник мой говорит, а ты знаешь, в городе Нерюнгри открывается театр кукол. Давай поедем туда. Я говорю, это что, какие куклы? Мы же актеры драм. Он говорит, да нет, ты что, ты понимаешь, там будет театр, синтез-театр, там будет и живой план, и куклы, и все. Ну да, ну не знаю. А там сразу дают квартиру. А, да! Я сразу как бы согласился на жилье, купился на квартиру, написал собственноручно, прошу меня направить там в город Нерюнгри, театр кукол, когда распределение было. Ну, таким образом попал в Нерюнгри. Кстати, вообще не жалею, ребята. Все-таки открывали театр все равно кукольники, да, это был курс кукольников Свердловского училища, ребята, целый курс же приехал. Вот, они открывали театр. То есть у них все равно было понятие, они все-таки знали, что они делают, в отличие от нас, которая называлась Якутская студия, вернее, Якутская труппа. Вот, и у нас был руководитель, который нас собрал, Федот Федотович Потапов, вот, и Зоя Петровна Богдана. Вот, и они как-то вот работали с нами, то есть они тоже, наверное, особо большого понятия не имели, что такое куклы. Вот, мы тоже особо как бы не это. Ну, нам помогали наши коллеги с русской труппы. Вот, потом художники были очень хорошие. Причем я как бы закончил институт, получается, еще 1,5 года отслужил в армии, то есть растерял очень много и попал сразу еще к куклам. Это испытание еще то, когда ты сам еле-еле вспоминаешь, что было в драматическом, а тут надо начинать что-то кукольное, которое ты вообще не знаешь. Вот. Вначале было очень тяжело. Ну, конечно, никто из нас этого не выказывал, все нормально, все хорошо. Вот. Но внутри у меня сидела такая вот легкая какое-то неприятие. Боже мой, что мы делаем? Мне так это как-то вот напрягало, было очень неудобно, пока я не попал на фестиваль театров кукол. Он назывался «Сибирская кукломания». Сергей Всеволодович Столяров, известный режиссер-кукольник, он организовал тогда в Абакане фестиваль, всероссийский практически. И вот мы туда попали просто гостями. И я увидел, что такое театр кукол настоящий. Увидел, что люди играют Шекспира, Гоголя в куклах, и народ сидит, вот там вот взрослый человек, взрослая тетенька с деревянными куклами что-то делает, народ в зале сидит и рыдает. И тогда я понял, нет, это совершенно что-то другое, о чем я ничего не знаю еще. Это меня затянуло сразу, и как-то я решил, надо идти туда, надо вот что-то, вот хотя бы что-то поймать оттуда, чтобы стать вот такими же, как они. Прямо слом был, резкий слом был у меня. Директорство. Это тоже на самом деле, это для меня, я не знаю, тяжелая ноша. Потому что я же не чиновник, как бы, я все равно человек творческий, актер, да, режиссер, актер. То есть я был актером, потом стал режиссером, ставил спектакли, потом стал художественным руководителем в театре, да, потом опять главным режиссером. Ну, а тут директора начали меняться, значит, и
директор, которая была женщина до меня, она говорит, вот, я все, заканчиваю работу на северах, уезжаю к себе на материк, давай-ка ты возьмись. Я говорю, не буду брать. Это не мое, я лучше вон на сцене спектакли буду ставить. Нет, давай, потому что давай ты мне помоги, ты сможешь. И что-то все вокруг начали тоже с эти аупчики все. У вас получится. Я говорю, тогда я ставлю условия. Вы меня натаскиваете, пока не уедете, ну хотя бы минимум месяц, чтобы я понял, что такое, что куда, откуда появляется, куда исчезает, на что больше обращать внимание. Она сказала, хорошо. Я сказал, ладно. Я согласен. Через неделю она уехала. Вот. И я такой, кутеночек как будто, да, в лужу попавший. Ну, слава богу, у нас в театре вот команда, которая вот, да, она очень хорошая. Команда меня прямо вот вытащила оттуда с непонятных этих и направила, можно сказать, в театр. До сих пор я прямо вот горжусь тем, что у нас очень слаженная работа в театре, именно команда есть. Не только актерская, да, которую я просто обожаю своих актеров, но еще вот эта вот команда именно административная. Они каждый на своем месте, четко это все делается, четко работается. И вот с 2014 года я вот директорствую. Ну, я думаю, что папа как директор очень мягкий. Балует весь свой театр, мне кажется. Я иногда очень злюсь, почему вот когда отпуск, папе начинают звонить и спрашивать, что нам делать. Тоже понятно, папа же очень любит свой театр, это тоже его дитя. Поэтому я не могу не осуждать, не критиковать вообще. Я сама не знаю, как правильно жить, поэтому. Анастасия, в отличие от папы, до последнего не знала, куда ей поступать. Но когда все-таки определилась, в семье ее решением были весьма обескуражены, особенно папа. Я вообще не знала, куда поступать после 11-го. И ко мне подошла вот мой классный руководитель и сказала, приедет Чепка, хочешь ли ты попробовать туда поступить? Я как услышала, сразу прибежала домой, сказала маме. Мама меня сразу поддержала, сказала, ну пробуй. Потом папе рассказала, но оказалось, что папа был против. Да, был против. Кстати, я как бы вообще не ожидал вот такого решения от нее. Вот. И когда она это сказала, ну почему бы нет, да? Но я же понимал, что это же национальная студия. То есть надо же уметь говорить не просто говорить по-якутски, то есть еще надо как бы, да, эти монологи, эти все песни петь, читать это все. Я ей так сказала, говорю, ну ладно, даже если так, да, но ты же не знаешь языка. С детства как бы, да, получается, город русскоязычный, Нерюнгри, и начиная с садика и в школе, там, ну надо все равно как бы быть наравне со всеми. Причем как бы нам было сказано, что ребенок отстает в садике, надо что-то делать, а ребенок отстает, не понимает, переводить на русский. Вот, и мы вынуждены ее перевели на русский язык, хотя она заговорила на якутском заговорила. Вот. И вот тут начались как бы, да, ну, труды прямо. Знаешь, сколько ребят, детей, которые хотят поступить в Щепку, и все якут, а ты у меня языковой не якутка. То есть ты хочешь стать артисткой, конечно, хочешь стать, но с такой внешностью, допустим, да, тебя в другие театры не возьмут. А чтобы здесь работать, тебе надо знать язык. То есть как бы вот прям конфликт. Я говорю, поэтому нет, ты подумай. Хорошенько подумай. Да, он меня очень пугал, что в театре сложно. И я сама в театре росла, получается, оказывается. Мне нравится запах театра. И папа сказал, что вот актер это не просто на сцене играть, это когда у тебя нет времени на семью, когда ты постоянно в разъездах, когда у тебя нет постоянного пристанища. Ты постоянно куда-то уходишь, работаешь очень долго, и что это очень затратно и физически, и морально. Вот он меня пугал, что вот тогда у тебя не будет семьи, ты тоже об этом думай, у тебя не будет полноценного дома. И я тоже так немножко испугалась, но потом подумала, ну у папы же получилось, у меня что не получится. И
мы начали готовиться. И вот мы начали читать на якутском. И я помню, как это было сложно. Буквы в одной не складывались вообще. И мне было так страшно. Я думаю, если я сейчас читать не могу, как я буду это потом учить и показывать. И вот день за днем, почти каждый день занимались. И вот сами готовились. Что меня поразило, через 1,5 месяца она заговорила. Заговорила, причем свободно. Понятно, что вот на современном уже якутском, то есть как бы нет, этого пока еще литературного нет. Вот на этом уровне, но заговорила. Заговорила, я поверил, что в принципе пусть готовится. Пусть готовится. И папа мне очень помог. Он подобрал для меня мою программу. Репертуар. Ага. Ну, это уже был опыт. То есть, если я тогда по наитию это делал, я тут знал, что должен быть репертуар именно разнообразный. Все выучили и поехали все вместе в Якутск поступать. Я страшно боялся. Вот будет отборочный тур, да? Первый тур, и ее просто выпнут. И это будут страшные слезы, трагедии, моя маленькая, как я это переживу, да? Вот. Поэтому до того, как еще начался первый тур, значит, были консультации. Я дочку завел и убежал. Думаю, сейчас вернусь, скажет, ей вообще не стоит этого делать, думаю, сейчас. Ну, заканчивает, выходит, я встаю. Она вышла, говорит, я спрашиваю, ну как? Очень плохо. Она уже не же якутский дух. А как вот так там в Диреге, как она смогла сохранить это якутское? Прям очень хорошо. Ну, очень хорошо прямо. Я думаю, да. И потом первый тур, я думаю, вот сейчас ее выгонят. Нет, не выгоняют. Потом второй тур, думаешь, вот сейчас ее точно погонят. Я еще так нервничала, когда сказали, вот девочки без макияжа, без каблуков. Да. И вот я пришла без макияжа, в кроссовках, там с флейтой стою, переживаю, девочки все укладка, макияж, ресницы. Я смотрю, думаю, ну нельзя же было, почему я тогда не накрасилась, я так переживала. Еще все такие красивые, смотрю, вот девочки, они все так вот себя подают очень красиво. Я думаю, ну вот все, я точно не пройду. Вот они пройдут, а я нет. И вот тоже, как папа, когда на консультации мы сидели, я тоже слушала вот других ребят, не все так очень артистично все показывали. Вот. А я, кстати, в каждом туре, каждый день плакала. Приходила домой и плакала. Мне было страшно. Все, я не пройду. Вот это все начиналось каждый день, каждый вечер. И вот все меня успокаивали. И папа, и мама, и братик мой тоже был. Потом, когда вот мы прочитали свою программу, меня попросили показать. Вот, покажи. Ты умеешь танцевать? Станцуй вальс. Я вальс никогда не танцевала, и в школе никогда не танцевала. И вот я думаю, ну я там видела как-то там раз, два, три, раз. И я начала танцевать и запнулась о свою же ногу. Потом у меня спросили, Андрей Савич спросил на якутском, какой у тебя рост? А я не поняла. Он халыйдень, да? Он так спросил, и я думаю, что он спросил. Я не понимаю, смотрю на детей, и мне рост спрашивает, рост. Потом я начала думать, как мне сказать 1,50 м. Метр бегин. А? Метр бегин. Ну понятно, метр с начесом. Давай, следующую, давай. Вот мы поступили, приехали в Москву, и все вместе кучкой ходили. Всегда, но я вот своего мужа, Гришу, не замечала никогда. Он из комнаты вообще не выходил из своей. Постоянно на гитаре играл и одну и ту же мелодию. Все однокурсники уже начали ругаться на него, типа, достал уже, что-нибудь другое сыграй. И вот один раз он так громко посмеялся, что все девочки прибежали смотреть. Гриша смеется. Прибежали, мы посмотрели, и что-то... Ой, красивый мальчик. И постеснялась и убежала. Я вообще стеснялась там с мальчиками.
потому что все мальчики были старше меня. И смотрю, к нам за порошком начал заходить Гриша. Раньше заходил другой мальчик. Что-то он часто начал попадаться в мое поле зрения. Там, когда у нас были этюды парные, он предлагал мне: давай я с тобой поработаю, типа. Ну вот как-то мы начали общаться очень хорошо. Потом, когда коронавирус начался, Да, вот, мы кстати, приехали с Гришей к моим родителям. Так они тоже познакомились. И потом на 3-м курсе он мне сделал предложение. История знакомства родителей Насти тоже весьма занимательна. Произошла она также в студенческие годы и, как это обычно бывает, нежданно, негаданно. Это были летние каникулы после 4-го курса. Мы же 5 лет тогда учили. После 4-го курса я приехал в деревню к матери. А тут мне что-то надо, нужны были деньги. Вот как всегда такая, да, вещь. Нужны были деньги. И я пошел к директору сельского клуба нашего ДК, к Аркадию Михайловичу Новикову. Он сидел там директором. Кстати, еще дальний мой родня. Вот пришел, говорю: Аркадий, как-то мне надо что-то заработать за лето. Поступай методистом ко мне. Все, зачислил меня методистом в клуб, значит, а там были практикантки. Практикантки с культпросветучилища, вот, девочки там разные, кто хоровик, кто хореограф, и парень один был, значит, и девочка одна, хореограф. Как-то я не знаю, вот увидел и все. И все, увидел и понял, что вот на ней надо жить. На ней. Когда я ее привел домой, мама меня спросила: она точно не школьница? Не, мама, она студентка, заканчивает училище культпросвет. Прям такая, как будто школьница. Точно. Вот. Такая же маленькая, худенькая была такая. Вот. Меня она очень удивила в первый вечер, когда вот мы с друзьями сидели, с ними знакомились, с этими девочками. Стульев не хватило, и есть же такой детский стул со столиком таким. Вот она притащила это и поместилась туда. Вот такая стройненькая была. Вот встретились мы с ней, сразу как-то вот влюбились, сочетались браком, стали мужем и женой. Вот, должны были сыграть свадьбу, к сожалению, тоже по некоторым обстоятельствам это не получилось. Это я, и меня забрали в армию. То есть я переехал оттуда из Москвы, приехал уже с повесткой, потому что я должен отправляться. Поэтому как бы продлить срок свадьбы уже невозможно было, надо было ехать в армию. Потом в какой-то момент, значит, я получаю письмо от тещи, и она меня поздравляет: дорогой зять, поздравляю тебя с тем, что вот ты стал отцом, у тебя там дочка. Демобилизовался, вернулся, увидел эту вот маленькую девочку, вот, смотрю, значит, как бы и она сама как девочка, жена моя, да, и девочка маленькая, то есть у меня 2 девочки теперь, вот. Я не знаю, я как-то вот сразу, очень как бы сразу был настроен на то, что раз мы семья, значит, обязательно у нас будут дети. Обязательно, и чем раньше, тем лучше. Вот так и получилось. Вот. И уже, конечно, у нее, соответственно, характер начал меняться. То есть, если это вначале была такая девочка, избалованная, как бы, да, любимым человеком, там, вот это, то теперь начались, как бы, уже такие серьезные дела, когда надо ей самой заботиться о ком-то. Кстати, вот, когда вот я получил это письмо, она мне приснилась с ребенком. Стояла с ребенком, вот так вот, с ребенком. Ребенок почему-то был большой такой. Он такой был. Наверное, оттуда что-то там знаки подавали, наверное. У нас 4 детей. Старшая дочка сейчас живет в Калининграде. У нее 5 детей. Вот. Она отучилась здесь, в Якутске. В университете закончила факультет иностранных языков, учитель иностранных языков, немецкий, английский. Мои родители были и будут для меня всегда примером для подражания. Лучший образец человека. Я стараюсь быть похожей на них. Практически во всем. Но важно и сохранить в себе молодость души,
сохранить в себе ребячество, сохранить в себе своего внутреннего ребенка. И вот мои родители, они как раз такие. Они люди творческие, и мама, и папа вдвоем очень творческие люди, у них душа нараспашку, они просто очень открыты миру, людям вокруг. И они никогда не пытаются кем-то казаться, они такие, какие они есть. Мои родители, они верят в светлое будущее, в то, что люди вокруг себя меняют мир, меняют себя в лучшую сторону всегда. И поэтому, так как мы влияем на мир вокруг, то мы должны стараться и мир поменять куда-то в лучшую сторону, его двигать. Кстати, нам очень повезло с первой дочкой, потому что она, обычно дети же плачут, это же вот ночью не спишь, это же мучаешься. А она вообще, вот, про нее даже забывали. Вот ложились спать, молодые же мы там, ля-ля-ля-ля-ля, потом, у нас же там девочка спит. Вот. То есть вот так вот. В этом смысле как бы нам, вот она нам очень помогла стать именно вот матерью, отцом, да, то есть как, если бы вот ребенок, самый первый ребенок был как наш второй ребенок, то, наверное, мы задумались, а стоит ли второго заводить. Вот. Но это было очень сложно со вторым ребенком. Это ребенок, который как бы вообще не давал тебе вообще ничего личного. То есть, вот уложили ребенка, только чай вскипятили, наливать. Вот только сели за стол. И все, и она ушла. Это уже сын. И я шел, значит, я как бы, старался как бы ее все равно как бы помочь, максимально помочь. И она вот, у меня прямо на глазах же она стала, была девочка, как бы, да, и у меня на глазах она стала и женщиной, и матерью, да, у меня прямо на глазах. Старший сын, значит, у меня в Хабаровске живет. Вот у него 3 девочек. Он военнослужащий. Настенька у меня сейчас в Сахатеатре после Щепкинского училища, но тоже как-то вот, получилось так, что она стала актрисой. Ну и самый младший у нас мальчик, Никита, он вот в этом году заканчивает школу. Вот. И, как и все, наверное, каждая семья же такая, она же как бы, ты начинаешь как бы все равно с нуля. Потом набирается опыт совместной жизни, вот это вот происходит. Мы очень любим путешествовать. Путешествия, разные. Можно загранпутешествие, можно в тайгу путешествовать, можно везде на машине кататься. И мы очень любим вот так вот вдвоем куда-нибудь ехать, выехать. Почти всегда находим время. Каждый день. Стараемся каждый день куда-то уезжать. Но это тоже как маленькое путешествие, потому что все равно идешь и что-то видишь, чего не знаешь, что-то узнаешь. Природа, она такая, богатая на этот счет. Мама разная. Она может быть и очень строгой, очень веселой. Я могу ей все рассказать абсолютно. Я ей очень сильно доверяю. Мы с ней всегда держим контакт, очень хорошо общаемся. Мама для меня большая поддержка, но не подружка. Все равно есть субординация, что это мама. Мама Насти и вправду разная, а точнее сказать, разносторонняя. Несмотря на то, что всю свою жизнь Оксана Валерьевна посвятила семье и детям, у нее много увлечений. Особенно она дает предпочтение рукоделию. Однако близкие и родные ценят маму не только за творческое хобби, но и за то, что является семейным двигателем и зажигалочкой. Любит устраивать всем невероятные сюрпризы. Недавно совсем, когда она сюрпризом приехала ко мне на премьеру, спектакль, посмотрела, пришла на сцену, и мне кричат: Настя, мама, мама! И она стоит с цветами, мне несет их, дарит. Я очень удивилась. Вообще не знала. И знали, оказывается, все, кроме меня. Какие мы молодцы, да? Как здоровски вот это все сделали. Я еще папе звонила, кстати, потому что я не дозвонилась до мамы. Я позвонила папе, спрашиваю: ехала, где мама? Почему она трубку не берет? Папа сказал,
меня обманул. Он сказал, Конечно. что она там с подружками вот скоро придет домой. Если мама Насти активная и очень общительная, то ее бабушка по папиной линии Дмитриева Екатерина Петровна была сдержанной, застенчивой, простой деревенской женщиной. Моя мама с Мегин-Кангаласского района. В 1940 году она родилась, и в 1941 году началась война. Отец ушел на войну в августе 1941. Это был первый призыв, с первым призывом он ушел. И пропал без вести. И по сей день мы ищем какую-то информацию, что-то найти нашего дедушку, но, к сожалению, никакой информации пока не можем найти. Поэтому вот бабушка, получается, с маленьким ребеночком осталась одна. Ну, вот, и всю войну, значит, она ее, вот эту маленькую девочку, года не было. И вот она вот всю войну, значит, с этим ребеночком вот прожила бабушка. Ну, тоже воспитывала, получается. Понятно, что было тяжело. Я так думаю, что там не то, что тяжело, там было, наверное, очень тяжело, потому что, во-первых, одна, это глухая деревня. И вот так вот она вот росла. Ну, потом уже после войны бабушка не дождалась. Дед мой, который пропал без вести на фронте, Дмитриев Петр Максимович, кстати, я ношу его имя, вот, меня в честь дедушки назвали Петром. Вот. Понятно, что одной тяжело, поэтому бабушка уже вышла замуж за другого человека, тоже который фронтовик, тоже одинокий, Осипов Иван Лукич. Вот они сошлись, и как бы вот они и были моей бабушкой и дедушкой. Мою маму звали Дмитриева Екатерина Петровна. Но она выросла и прожила всю свою жизнь под именем Шура. Тоже странная история, но, насколько я знаю, отец, когда ребенок родился, этот молодой парень побежал в сельсовет, записал ее, пришел, и жена спросила, как мы назвали ребенка? Он сказал Шура. И она все росла, все звали Шура. А потом был момент какой-то, когда там, я не знаю, то ли она заболела, то ли что, в общем, нужно было взять это вот свидетельство о рождении, посмотрели, а там Екатерина. Вот. И она вот с двойным именем и прожила всю свою жизнь вот так. Ее в деревне так звали Шура Катя. В детстве у меня, когда спрашивали, а ты чей ребенок? Я говорю, мою маму зовут Дмитриева Екатерина Петровна. А кто это? Дмитриева Гура. Гура была, да. То есть вот так вот было. Вообще, моя мама человек такой, не знаю, какой-то вроде как, деревенская девочка, из маленькой деревушки, родители тоже как бы не особо такие как бы с какими-то образованиями большими, да. Она страшно стремилась к чему-то научиться, получить какое-то образование. Но получилось так, что она даже и среднюю школу не закончила. Потому что заболела, долго пролежала в больнице, и как бы уже возраст вышел, и она не смогла закончить среднюю школу. Она всю жизнь как бы по этому поводу очень сильно переживала, всегда говорила, если бы я закончила среднюю школу, я обязательно должна была стать учительницей. Она прям очень хотела стать учительницей, все время об этом говорила. Вот. Видимо, поэтому, наверное, когда уже нас растила, она прямо вот очень много литературы всякой разной. Во-первых, значит, мы покупали книгу любую, которая сразу новая появлялась, она сразу приносила домой. Ну и, соответственно, периодика была. Все газеты, которые в республике, все выписывались, понятные, всесоюзные разные, значит, и детский журнал для детей, для нас, да, и для взрослых. То есть, начиная от юного пионера, заканчивая молодой гвардией, роман-газетой. Это все было у нас дома. Периодика была просто очень прям большая. Соответственно, мы читали это все. Мы, даже если как бы не хотели, все равно это перед глазами лежит, берешь и что-то читаешь, где-то что-то находишь. Поэтому она вот, видимо, вот хотела, чтобы мы стали именно такими образованными людьми, потому что она прям, это ее мечта была. Вот. Росла девочка, значит, вот она и встретила парня молодого, который вроде как из одной деревни, как бы они влюбились, вот, и потом уже появились мы. Фотография есть, у нас стоит там с дочкой, с первым ребенком. Маленькая девочка, вот как вот моя Настенька, такая же, прям худенькая такая. Получается, значит, у меня сестра старшая, я мальчик один и младшая сестра в семье. Вот. И мама прямо страшно боялась, что я вырасту каким-нибудь там хулиганом. Потому что, в доме одни женщины, я один мальчик, да?
И она страшно боялась меня выпускать на улицу с мальчиками. Бывало, что я выходил, там, приходил там с фингалом, с расквашенным носом. Вот, и она страшно боялась, что я тоже вырасту хулиганом, там что-нибудь плохое сделаю. Прям огораживала прямо от этого, как могла. Вот. Ну, она, так как она нас очень сурово там, пыталась быть очень строгой, да, мы с детства как бы ее, конечно, так вот опасались, потому что были розги, и все это было. И я как-то вот, ну, я вообще маленьким я ее боялся. Страшно боялся, она меня всекла, потому что, видимо, я был такой очень такой безбашенный немножко. Всекла хорошо, поэтому я страшно боялся что-то лишнее сделать при ней, как бы да, что-то лишнее ляпнуть, сказать. Но, к сожалению, отец очень рано ушел от нас, и получилось так, что мама нас воспитывала дальше сама одна. Приезжал он однажды. Приезжал он, мы уже школу заканчивали. Он жил на северах, в Жиганске, в Константино. Приехал и попросился обратно в семью. Вот. Мама, видимо, захотела, чтобы он вернулся, спросила у нас. А мы же все, мы же выросли уже без него. Зачем он нам нужен? Мы и дальше без него проживем. Как бы и прогнали его. Ну и года не прошло, короче, его не стало. Вот. И потом я задумываюсь сейчас, думаю, ну дети же, ну глупые же, зачем маме надо было нас спрашивать? Потому что ну, по глазам видно было, что она хотела, чтобы он вернулся. Вот. Ну, так вот. Наверное, было тоже нелегко, хотя вроде и жизнь налаживалась тогда, да, 60-е годы, вот, начало 60-х годов. Вроде и жизнь налаживалась, и что-то вроде какие-то свободы появились. Но работа у нее была такая, что она работала на колхозе. Обычная доярка. То есть это значит, ее дома нету. Ушла утром и ночью вернулась, да, с фермы. Поэтому, когда мама там на ферме работала дояркой, то есть это когда начинался отел, я с мамой шел туда, значит, в коровник, и мы там принимали телят, роды коров. Я много родов принял с мамой, то есть маме помогал всегда. Ну, как бы мужчина, и поэтому там и убрать, и это, и воды принести, там, то же самое, это, да, сено набросать, там, убрать, это все вытащить на улицу, принести. Мама вот меня с собой всегда таскала. Самое-самое такое воспоминание хорошее и приятное. Наш доярка, то есть каждое лето выезжаем на Сайлык. Это вообще, это вот как будто выезжаем на курорт. Вот. Выезжаем туда, и дети, конечно, нам уже там вся свобода, то есть это уже не деревня. Бегаешь, там гуляешь, ты там находишь какие-то гнезда этих птичек, там кого-то кормишь, там что-то делаешь. Где что, вот где какая птичка свела гнездо, в первую очередь, разведка делаешь такую. Вот для меня тоже, вот поэтому мама всегда, мы с мамой всегда туда ездили, значит. И вот тоже как-то в Сайлык, вечер, это уже, по-моему, к осени дело было. Я то ли заболел, то ли что. В общем, я маленький лежу. Она же меня сечет, как бы ругает. И они это разговаривают со своей сестрой, значит, там, ну и с соседками тоже по Сайлыку разговаривают, шепчутся. И потом чувствую, кто-то меня целует. Я так смотрю, мама. Насчет поцелуев, ну, как бы, так как мы суровые люди, я ее открыто как-то вот обнял и поцеловал, когда уже был взрослым человеком, мне было лет, наверное, не знаю, под 40, что ли. Как-то меня вдруг прямо вот потянуло к ней, я тоже как в отпуск приехал, мы собрались, приезжали всегда к ней с нашими всеми детьми, приезжаем к ней, она нас встречает, летний домик, значит, как бы она уже на пенсии была тогда. Вот, летний домик, и мы каждое лето к ней с внуками там нянчится, радуется, все прочее. Потом начало школьного, значит, этого, да, года, и все разъезжаемся. И она одна остается в этом летнем домике. И она все время плакала. Ну, плачет, ну мы же приедем. И вот. И получилось, что мы уехали, а тут
в театре работы нет. Как раз год вот развальный, когда вот зарплат нет, то все, значит, типа вот вам еще как бы еще месяц гулять. Я вернулся обратно. Еще не сказав, приехал к матери в этот летний домик, а Сайлык уже пустой. Она там одна, значит, я захожу в дом, и она лежит. Калачиком свернула, все собрала, все вот наши вещи, матрасы эти, все скрутила, все в уголочек положила на своей маленькой кроватке деревянной, вот так калачиком свернулась и лежит. Мне так жалко стало, потому что я всегда считал, ну мама же, она же все может, она же все знает же, да? А тут прямо вот такая какая-то беззащитная такая лежит. Ну, я тогда не набросился к ней, прямо не стал ее обнимать, конечно, так вот разбудил, она очень удивилась, прямо обрадовалась. И уже где-то вот, ну, не знаю, неделя прошла, что и меня вот, и я ее обнял, поцеловал, она говорит, ой, наконец-то я дождалась от тебя этого, сказала она. Мне вот вспоминается образ матери. Прямо вот, я вот часто вот этот образ вижу перед собой. Я маленький, сижу во дворе, там травка зеленая такая, да, но уже подсыхает, я чувствую, что она почти сухая, вот так вот сижу. И идет мама с подружками, не помню, с кем она шла, белый платок, такое ситцевое платье и 2 ведра, которые вот на палках вот так вот держат втроем, и там ведра с этими, и они полной горкой вот брусники. Она подходит, такая вытирает платком лицо, она вся такая распаренная, рассказывает. Вот образ ее, я вот этот образ частенько вот вижу. А вот этот вот образ для меня, вот именно вот она идет издалека, и все ближе, ближе, ближе и подходит. Вот этот образ почему-то остался. Именно, видимо, вот атмосфера такая была. Или я тогда очень скучал по ней, может быть, что так долго ее не было, пошла в лес за ягодами и пришла. Вот такая мама, я такая красивая, молодая, и такая вот с кулачком лежащая. Чем старше становится человек, тем ярче обрастает подробностями образ его мамы. В суровом климате Якутии женщина-мать всегда была и остается средоточием жизни и нравственной опоры, а за ее внешней хрупкостью скрываются сила и неиссякаемая мудрость. Маленькая, но нежная и добрая мама Петра Скрябина в белом платочке и туиском ягод навсегда останется в памяти сына нежной и доброй. Однако ее сила сегодня в ангельских крыльях, которыми она оберегает всех своих родных. Ну а если вы не верите в ангелов, просто посмотрите в глаза своей мамы.